Думаешь, храп связан только с лишним весом или проблемами носоглотки? На самом деле причина часто скрыта в психосоматике. Чаще всего храп возникает у людей, которые днем копят внутри раздражение, недовольство, но при этом боятся высказаться и выразить эмоции открыто. Организм ночью пытается выпустить пар, и храп становится способом выразить внутренний протест и накопленные чувства. Чтобы перестать храпеть, важно начать спокойно, но открыто проговаривать то, что раздражает и беспокоит. Как только эмоции найдут выход днем, ночью наступит тишина.